Далі, дорогі жінки, не відходьте далеко, тому що зараз дуже для нас важлива тема, як поєднати виховання дитини з кар'єрою. Це взагалі можливо чи обов'язково треба чимось жертвувати? Сьогоднішня тема: скільки повинна тривати декретна відпустка? Зараз наша історія після розмови з дуже цікавою гостею. Если вдруг у вас сейчас в руках ваш мобільний телефон відправляйте смски радіоведуча Рядник нещодавно стала мамою. Менше двох місяців тому вона народила хлопчика Ріната, але у декреті довго не всиділа. Вже через півтора місяці після пологів повернулася до радіоефіру. Я очень скучала по роботі січесне. Зараз... Мама, звісно, мені сказала, я три года, тебя... Ти... а ты? Я говорю, мам, ну, у тебя была другая история. Она говорит, ну, конечно, у тебя такая работа, ты ее любишь, поэтому... Нет, на самом деле все поддержали. Молодой Матуси пощастило, чтобы она смогла повернуться до улюбленной работы, доглядати сына, ей помогают няни та две бабуси. Поэтому малой все время в центре внимания, они его там учат, развивают, он там зарядки с ним делают. а я здесь, в свою очередь, помогаю ему так, как-то морально. Натомість цілих три з половиною роки провела у декретній відпустці мама Дамира Юлія. Зараз її хлопчику п'ять. Я ще на благодарна тому, хто придумав декретний отпуск, і то дають нам дійсно пообщатися своїми дітьми. Діти в цьому дуже сильно нуждаються. Юлія упевнена, декрет для жінки це не лише можливість сповна насолодитися материнством, а й найкращий шанс для розвитку та самовдосконалення. У мене два виши образування уже бив нововрім декретного відпуска дніно сонка дав дитина, я просто знаходила аудіокниги книги нужне тренінги, семінари і обучалась заново обучалась именно то, що поможет рібінку развиваться розвиватися і расти далі. До народження дитини жінка працювала вчителем. Зараз має власний бізнес та веде тренінги для молодих батьків. Утім, зізнається, перед закінченням тривалого декрету таки хвилювалася. Тому що я привикла агу, агу а тут треба вже повноцінні слова говорити в общі все, все очень сильно мінялась. Німношка де живутскована, скакає то була временами. Тож скільки оптимально має тривати декретна відпустка, як жінкам провести цей час із користю не лише для дитини, а й для себе, та як поєднати материнство та успішну кар'єру. На зустях Світлана Павелецька, керівник піар департаменту групи компанії 1+,1 плюс медіа. Спеціаліст з понад 13-річним досвідом одружена, виховує сина. Переконана, термін декретна відпустка вигадали чоловіки. У такій відпустці Світлана була лише 8 днів, а потім вийшла на роботу. Нещодавно написала блог про декрет і вихід на роботу. Він викликав дуже гарячі дискусії. Света, ну, витаем от Ну, вообще, когда ты в своем блоке написала а, о том, а, о секрете, успешно счастливой о счастливом декрете, то это просто вызвало шквал эмоций, посыпались комментарии. Не все были согласны с этим рецептом. Мол, как это? 8 дней? Это же очень мало. Тебе хватило 8 дней для того, чтобы восстановиться и прийти в рабочую форму? А, да, чтобы восстановиться и прийти в рабочую форму, нет, я из нее не сильно-то и выходила, потому что уехала рожать я тоже с работы. И, в принципе, просто этот пережиток постсоветского пространства, что беременность считают болезнью, после которой нужно восстанавливаться. Я так не считаю. Наоборот, это чудо, радость. И вот с радостью и хорошим настроением через 8 дней я пошла на работу. Некоторые это расценивают и тоже писали такое. Как это так? Что? Работа дороже ребенка? Ведь это первые месяцы, нужно уделять очень много времени ребенку и быть каждую минуту вместе с ним. Ну, нет, конечно, не так. Работа не дороже ребенка. И, конечно, если бы мне пришлось стать перед выбором работы или семья, то этот выбор бы не стоял. И, конечно, была бы с семьей но э, я счастливый человек потому что мне этот выбор делать не приходится у меня работа это не место на которое в которое я хожу для того чтобы просидеть там 8 часов работа это часть моей жизни и основная идея моего блога и в принципе то о чем я говорю и хотела бы поделиться сегодня со зрительницами заключается в том что самое главное быть счастливой я глубоко убеждена что несчастный человек не может вырастить счастливого человека для меня работа карьерные амбиции это ну, составляющая моего счастья и если бы я не вышла на работу то есть меня не заставили какие-то тяжелые обстоятельства выходить на работу да ну, так сложилось я не сильно выпадала из рабочего процесса но если бы я не вышла на работу, то, возможно, там через несколько лет я бы думала, о боже мой, сколько я упустила, жалела. И все равно, мне кажется, это накладывает более негативный отпечаток на ребенка, чем то, что я чуть меньше времени провожу с ним. Да, абсолютно согласна. Вот я, например, тоже, я буквально ребенку месяц было, как я вышла на работу, ну, у меня был гибкий график, ну а уже в год я начала работать здесь. Но вот у меня иногда возникает такое вне, э, впечатление, вот какая-то... Э, мне как-то перед ребенком немножко стыдно за то, что я думаю, вот я могла бы ему там на две сказочки больше прочитать или там больше времени с ним погулять. У тебя есть такие эмоции? Чувство вины, ты имеешь в виду? Ну, чувство вины у меня есть по понедельникам, потому что я прохожу, провожу полностью все выходные с ребенком, и в понедельник даже не чувство вины, а мне больно немножко от него уходить на работу. Но все остальное время нет, мы проводим качественно, ведь главное не проводить с ребенком 24 часа в сутки, потому что есть мамы, есть мамы, которым хорошо в декрете, они проводят три года там и счастливы, а есть мамы, вот которые... мы видим, Которые вынуждены, Твоего да, малыша. это наше веселое времяпрепровождение. А есть мамы, которые вынуждены быть в декрете, и э, поэтому они сидят на диване, смотрят телевизор, а ребенок там ползает, и непонятно, что делает. А когда я дома с Сашей, я постараюсь это время проводить качественно. Мы играем, читаем, развлекаемся, дурачимся. И поэтому я не думаю, что он что-то теряет. Ты в своем блоге написала, что был такой момент, когда ты боялась, что он няню начнет называть мамой. Прошло это чувство? Не назвал он няню мамой. Нет, он у нас отличная няня. Он ее называет няней очень любит. Но это было скорее из-за того, что у меня есть ряд подруг, которые выбрали другой путь дольше были в декрете, чем я что несложно, в принципе. И они говорили, ну вот, ничего, ты придешь домой, а он к тебе не идет, а бежит к няне и кричит ей, мама, мама, а я впечатлительная, я себе прямо нарисовала эту всю картину. Но, но это не так. Дети понимают и чувствуют маму, у них очень сильная связь. Любой психолог там, вам скажет о том, что до 7 лет существует очень сильная психологическая, энергетическая связь ребенка с мамой, поэтому нет. У нас мама – это мама, папа – папа, няня – няня, и всех он очень сильно Любит. Вот э, я, я читала многие форумы, и там есть э, женщины, которые точно уверены, что они будут счастливы на сто процентов, если там все три года отдадут воспитанию ребенка. Есть те, которые там уже там три-два месяца, неважно, идут на работу. А есть те, которые вот вот я не знаю, вот мне и и так думаю пойти на работу, и с ребенком остаться. Вот как определить все-таки для себя, найти дать ответ на этот вопрос, идти в декрет на, на три года или идти на работу. Ну, ты же не подписываешь расписку о невыезде на три года из квартиры. Можно, ну, я думаю, можно попробовать, но зависит. Я точно знала, что я не хочу сидеть долго в декрете. Я знала, что мне будет некомфортно. Я на больничном долго не могу сидеть, когда физически плохо. А есть, вы можете попробовать. Многие женщины начинают свой бизнес в декрете. Именно те, я думаю, кто хотят что-то делать и, и быть больше с ребенком. Поэтому, ну, здесь нету, самое главное, что здесь нету рецепта. И рецепт есть один, это то, что делает счастливой вас. А если вы там, к 30 или к тому времени, когда вы решили родить, еще не поняли свой секрет счастья, то, ну, значит, надо еще работать над собой. Наверное, если чувствуешь усталость, раздражительность, неудовлетворенность, значит, наверное, надо что-то менять. Может быть, с декретного отпуска идти на работу. Но в любом случае, я думаю, что ко всему нужно подходить с умом и просто грамотно распределять свое время. И, наверное, пускай даже если ребенок на немножко меньше часов побудет с мамой, но все остальное, все остальное время он будет с уверенной, сильной, любящей, нежной и активной мамой, чем неудовлетворенной и раздраженной. И на самом деле отсутствует. Спасибо Дякуємо тебе, Светлана. Нагадаю, что с нами была Светлана Павлецкая, руководитель пиар-департамента группы компании 1 плюс 1 Медиа. А снеданок тривай.